Мы постоянно толкаем друг друга на край, превращаясь в святых на узком мосту. Безымянные пешки нелепой игры, непонятно зачем, но всегда на посту. Она учит детей, он водит автобус, мы играем, ты слышишь, нам вместе теплей. Но никто не знает, что со всем этим делать, мы 6 миллиардов одиноких людей. Отпусти меня, земля. Я хочу быть ветром, я хочу быть птицей. Мне нужно дальше, мне нужно выше. Отпусти меня, земля, слышишь? Мало кто знает, для чего он живет. Мы боимся признаться в этом друг другу. Мы вообще очень много и часто боимся, повторяя все те же ошибки по кругу. В мире интернета и смс-ок мы за никами спрятались, у всех все окей. Но никто не скажет, какая жизнь настоящая. Мы 6 миллиардов одиноких людей. Не нужно жалеть, что так получилось, жизнь прекрасна и все в наших руках. Надо сначала поверить, а потом и проверить, что это правда на деле, а не на словах. Посмотри на друзей и не на знакомых, на звездное небо вереницу огней, и может среди 6 миллиардов станет поменьше одиноких людей. Отпусти меня, земля, я хочу быть ветром, я хочу быть птицей, мне нужно дальше, мне нужно выше. Отпусти меня, земля, слышишь? Отпусти меня, земля, я хочу быть ветром, я хочу быть птицей, мне нужно дальше, мне нужно выше. Отпусти меня, земля, слышишь?